Закат раскинулся над водой, лучом лаская худые плечи. Ты прошептала: «Побудь со мной. Сегодня, завтра, а лучше вечность». Я смотрел на тебя тогда влюбленным взглядом юнца-подростка. В руке мастилась твоя рука. В волне тонуло неслышно солнце. Я знал, такая ты лишь одна. Я знал, такая подарок свыше. Любовь к тебе глубока, сильна, что о таком и в стихах не пишут. И ты уткнула свой милый нос ко мне в плечо, улыбаясь мило. И вспомнил я, как душой подрос, и сколько пройдено нами было. Я желал только быть с тобой, осознавая, жизнь скоротечна. И прошептал лишь: «Так будь со мной сегодня, завтра, но лучше вечность».